Добавление сайтов на рекламу. Перейдите в соответствующий раздел. Прочитайте инструкции и в блоке добавления рекламного сайта укажите ссылку на рекламируемый ресурс. Скопировать URL вы можете из адресной строки вашего браузера. Вам нужно указать время, в течение которого пользователи будут находиться на вашем сайте. По умолчанию установлено 10 секунд. Вы можете изменить время просмотра. Минимальное время 10 секунд, максимальное время просмотра 1 минута. Важно! Не все сайты поддерживают встраивание во фрейм. Прежде чем добавить сайт, проверьте, встраивается ли ваш сайт во фрейм. Нажмите «Тестирование в фрейм». Если сайт отображается, его можно добавить на рекламу. Вы можете установить вознаграждение за один просмотр, но не менее минимальной стоимости системы. Чем выше стоимость просмотра вы указываете, тем больше трафика на ваш проект. По умолчанию ваш сайт будет показываться каждому пользователю один раз в 24 часа. При желании вы можете установить общий лимит показов сайта в сутки. Настройте таргетинг. Это рекламный механизм, позволяющий выделить из всей аудитории только ту часть, которая удовлетворяет заданным критериям, то есть целевую аудиторию, и показывать рекламу именно ей. При заказе просмотров сайта можно настроить ограничения показов по стране, полу или возрасту зрителей. Например, если вы рекламируете сайт, который работает только в определенной стране или будет интересен только женской аудитории в возрасте от 45 лет, укажите это. Далее вам нужно нажать на кнопку «Добавить». После добавления сайта в систему необходимо пополнить баланс рекламируемого сайта, нажав на ссылку «Пополнить, снять» напротив нужного сайта. Важно! Пополнение баланса сайта возможно только при наличии средств на рекламном счете. После пополнения баланса необходимо запустить показ сайта, нажав на кнопку «Play». Сайт автоматически отправляется на модерацию, и после модерации сайт появится в списке для просмотра у всех пользователей сервиса. Если по какой-то причине сайт не пройдет модерацию, деньги вернутся на ваш рекламный счет автоматически. Если вы больше не хотите рекламировать данный сайт, поставьте на паузу напротив нужного сайта. Для того, чтобы снять деньги с баланса сайта, нажмите на ссылку «Пополнить, снять» напротив сайта и введите сумму со знаком минус. Нажмите на кнопку «Ок». После этого деньги автоматически вернутся на рекламный счет, и их можно будет использовать на рекламу других своих проектов.